гуляет с Шариком, любит. Да. Коля, Степа любит Шарика. Шарик у нас хороший. Шарик, Шарик, Шарик. Шарик. Поверни свою морду. Шарик. Глазки обманчивые у него, смотрите. Такие беленькие. Издалека-то не видно черенькие, только беленькие видно. Степа тоже любит гулять. Ты докуда с ним гуляешь? По деревне ходишь? Ну, я один раз это с ним гулял. Да, то это, возле Барбышой, до Песчаной, а потом обратно там. А, ну ты за деревню не заходи. Ну да, я до той Песчаной. Так, он любит. Побежал Степа. Овечек загнал сейчас в загон. А Исааке коров пригнал. Вот. Хороший Шарик у нас. Коля, скучать будешь по Шарику-то, нет? Буду скучать по Шарику. Ай, хороший у нас. Хороший Шарик. Умница наша. Скучно ему, конечно. Нету других собачек таких, как он. Маленьких-то. Все большие такие. Старается его обидеть сразу. Он никого не обижает, да. Сейчас только вот на коров кидался почему-то. Ну все, слава Христу.